Сейчас покажи. Мы с Мирой снова в зале. Давай сюда. Едем на Камское море. Я водитель. У нас праворулька. Где водила? Вот мы наконец-то уже выехали и едем в пункт назначения. Под Five Music. Давай ты подавай. Давай еще. Влог продолжается, мы идем в туалет. Информативно. Не работает, наверное. К сожалению, мы ничего не нашли, зато поснимали кринжовые видео. Эй, это съемка. Бля, не фокусируется. Все, хватит. Иди нахуй, мальчики. Мужики, мужики, топор мы где? Внезапный дэп! Раз, два, три. Чикал дэп! Нами любовь. Вот такая любовь. Ты зачем так внезапно вообще не понимаешь? Да, включим. Ну да, пожалуйста, одну, хотя бы дайте мне. Одну. Хорошая песня. Я не знаю таких, как мне танцевать, ты так стоишь? Да. Это вообще неинтересное что-то. Май, вот это на английском, да? Ой, на русском, типа. Эстетики? Эстетик, типа, эстетик. Это еще можно что-то взять. Жесть. Тут мы снова едем на Камское море, но уже летом. Сколько ты там человек позовешь? Я одного человека позову, он Я мне жопу живет. ставлю, чтобы... Чел в свободное время читает, блядь, такие книги, которые Он Сталин писал, может типа, на что 8 такое, часов блядь. проповедь читать про коммунизм. 8 часов без шуток он Проповедь про может... коммунизм. Туда нужно, чтобы туда повернуть? Давай, ногами работай. Мы на морях. Ху-ху-ху-ху. Раиль? Дай-ка это. Тикток нужно снять. Я боюсь, что мне там... Ну, вода тут не изменилась, она такая же.
Ну да, кстати, да. Вот она, Индийская океан, блядь. Она объедет. Я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон. Теперь скучать я буду или нет, а как понять? И я лечу на свет, боясь гореть. Скажи мне свой ответ, была или нет, была или нет, была. Она объедет. Мы должны были уехать 40 минут назад. В итоге мы только выходим. Наш водила уже... Ой, я что-то вообще... Я вас не звал. Меня купание гоняли. Чтобы добраться до самого озера, нам нужно было купить Раилю плавки, и мы заехали по пути в магазин смешных цен. И приобрели крутые плавки. Вот эти бери. Вон серые дальше прикольные. Вот эти. Да кому-то Ну что, ты сойдет? Подошло, да? Берем? Давай, что там, нормально? Нормально уйдите от... Пока все мы садились в машину, Раиль уже нашел себе новых друзей. Мне надоели эти ночи, видеть это дорого всё. Изменить я понимаю, что вот между нами. No, that's tell me men was no rocking a hard place is battery control. What am I waiting for? Is it late to believe my compass, my transport? Громко я базарю как есть сок, на экранах она хочет быть здесь. Эти 5 затянут вниз, ведь у них есть без, 5 лес, no stress, я свежий пиздец. У мира, да зидимо, мощь как гинго. Ты сносишь меня с ног, детка, и моя печаль, деловатика района. Ехали мы часов 5, и вот наконец-то мы доехали. Катя, черный кадиллак, в нем играет платина. Я в нем не с тобой, я в нем от тебя. Как теперь меня терять? Как теперь твои дела? Я же вроде все сказал, я все поняла. Несмотря на ветер, одни из гениев все равно решили пойти. Чтобы вы понимали, какая погода.
Немного изучая местность, мы решили остановиться у рудника и поиграть в мяч. Эта мадам напротив меня уже глазами съела. Чтобы понять, что там, мне надо пару шотов. Тут мы остановились и на протяжении всей дороги снимали видео. Снимаем фильм. Thank you.